снимается. Так, друзья, вот я отделил. Вот так она сидит, то есть стягиваем немного. И вот она снимается, вот. Нифига. А тут, смотрите. Напомню, пробег 150 тысяч. Можно мне поставить оригинальный? Друзья, всем привет! Сегодня хочу показать, как снять вентилятор отопителя на автомобиле Renault Captur. Друзья, на этот раз мы снимаем не просто так, ради того, чтобы показать вам, а хотим еще убрать одну проблему. Конкретно на этой машине у нас проблема связана с тем, что вентилятор отопителя издает неприятный писк. Проще говоря, свистит вентилятор. Так и называется проблема. Итак, смотрите, вот у нас сейчас включена вторая скорость вентилятора отопителя. Вот мы начинаем движение, ничего не происходит. В другую сторону. Вот. Небольшой наклон был. То есть, когда по инерции вентилятор начинает отклоняться в другую сторону, он начинает издавать еще вот подобный звук. Вот именно что вправо. Вот влево я затормозил, нету, сейчас вправо. Вот, я остановился, и прям четко сразу слышно. Иногда он, то есть на высоких скоростях вообще звука нет. Вот вторая, первая скорость, он проявляется. Иногда на постоянку начинает шуметь. Ну вот, то есть таким образом я могу его постоянно вызывать. Вот я вправо трогаюсь, торможу. Это связано с тем, что у нас просто лопасть вместе с валом начинает смещаться и издавать, соответственно, свист. То есть маска там кончилась. Вот. То есть есть проблема. Хочу отметить, что пробег здесь почти 150 тысяч километров. Началась проблема относительно недавно. То есть, в принципе, вентилятор здесь весьма-весьма живучий. Если, скажем, сравнить с флюенсами, с третьими меганами, там этот пробег гораздо меньше, прежде чем вентилятор отказывал совсем. Вот здесь он пока начал пищать. Сейчас мы его вскроем, посмотрим. То есть у нас будет вариант с полным снятием. Есть еще один вариант. Гораздо чаще, на самом деле, случаются проблемы с вентилятором, связанные с его вибрацией. То есть, когда мы включаем, он трещит, издает вибрацию. Не всегда дело в моторе, иногда это реально дело в том, что попадает в лопасти много-много мусора, особенно в грязных регионах, как наш, например. Как бы я не любил свой регион, но мусора, пыли у нас, листьев хватает. Машины ставим под деревьями, вся эта листва падает, так или иначе она просачивается через воздушный фильтр. И даже не надо через воздушный фильтр просачиваться. У нас вентилятор стоит до воздушного фильтра, поэтому в любом случае, если листва попадает у нас в желоб, то вентилятор ее подхватывает и гонит в воздушный фильтр. Соответственно, и через себя пропускает тоже. То есть, допустим, если у вас при включении вентилятора вы чувствуете явную вибрацию. Бывает, это просто ощущается как вибрация на руле, на панели, ну, на высоких скоростях, бывает на малых даже. Как правило, когда идет вибрация, чем выше скорость, тем сильнее она ощущается. Вот. В нашем случае вибрации практически нет, то есть нам не подойдет лайтовый вариант очистки лопастей, назовем его так. Что для этого нужно? Лайтовый вариант номер один. Так, друзья, вот где у нас находится бардачок. У нас есть такая заглушка. Вот такая заглушка. То есть у нас тут 3 защелки и 2 выступа, которые затем нужно попадать в паз и защелкивать. То есть у нас появляется монтажное отверстие, через которое мы, в принципе, если захотеть и просунуть туда дальше руку, вот мы даже видим, сейчас я засвечу, чуть дальше, вот зеленые и красные провода, это как раз у нас уже подходит к самому вентилятору. То есть при большом желании я сейчас могу достать, снять вентилятор, развернуть лопастями их вот сюда, чтобы я их увидел, и продувочным пистолетом все это дело продуть. Если там крупный мусор у нас есть, то в принципе можно его попробовать оттуда полностью выгнать. И тогда проблема, если вибрация была из-за мусора, тогда эта проблема уйдет без разбора панели. То есть как-то вот так вот это будет выглядеть.
Я обязательно потом покажу, как он там защелкивается. Так, друзья, вот я снял разъем, вытащил вентилятор, освободил лопасти. То есть, в принципе, я его могу там еще кантовать, как мне удобнее было бы, чтобы продуть лопасти. Но тут будет в салоне куча пыли. Но это, я так повторяюсь, это лайтовый вариант. Сейчас мы отдалим камеру, чтобы показать, что это не монтаж. То есть, все через это монтажное отверстие можно сделать. То есть, панель у нас еще на месте. Хочу сразу сказать, что панель здесь нужно будет оттягивать более серьезной, нежели, скажем, на втором или на первом огне. На первом огне первой фазы там вообще 2 сантиметра достаточно оттянуть, чтобы вентилятор выпал сам. На второй фазе первого огня уже сложнее. На огне 2 еще сложнее, больше приходится откручивать и разбирать. На Дастере, в принципе, как на втором огне, а на Каптюре по-другому. На Каптюре нужно панель вытягивать гораздо больше, поэтому мы будем разбирать и откручивать панель. Ну и, соответственно, я вам все это покажу. И еще очень важный момент будет про выбор вентилятора. Обязательно смотрите до конца. Там самые плюшки будут, может быть, где-то в середине или в конце. Кстати, друзья, ролики по демонтажу на автомобилях, которые я выше перечислил, у нас есть на канале. Будут ссылки обязательно в описании или в подсказке. Поэтому, если вам это надо, переходите, смотрите, будем рады. Друзья, перед началом демонтажа панели сразу убедитесь, что у вас есть код магнитолы, потому что придется снимать массу. Ее снимать обязательно. Так, друзья, приступаем. Убираем все лишнее, что нам может мешать. Вот эти вот все листочки с номерами телефонов не забываем, а то панель как раз дергивать будем, все туда улетит, и там так и останется. А еще на воздуховод вам перекроет. Случаи были. Так, начнем. Сначала освобождаем нижнюю заглушку. У нас открывается первый почетный саморез, который держит панель. Кручиваем отверткой Т20. Кстати, самый основной инструмент здесь будет при демонтаже панели. Это отвертка Т20 и вот такая монтажка пластиковая. Сразу, вот смотрите, я буду выкручивать и показывать. Это у нас, видите, под резьбу все-таки винт, не саморез. Снизу идет. Все закрываем, чтобы не отломать случайно. Так, друзья, мы вот начали с правой стороны снизу. Теперь нам нужно демонтировать уплотнитель с вот этой облицовки стойки. Вот, демонтировали, отвели в бок. Дальше нам необходимо снять саму облицовку. И здесь у нас вот такие крепежные элементы. Вот, мы видим, да? То есть я вот так вот ее оттянул, у меня нижняя крепежка вышла, и потом уже соскочила верхняя. Дальше раз клипса, это направляющая, первая просто направляющая идет. Дальше клипса, и в принципе все. Дальше мы ее тянем уже вверх. Вот, дальше она просто у нас под усилием заходит вот этими пазами, выступами в пазы. То есть, по сути, удерживают 2 клипсы и пластиковая защелка. Друзья, с левой стороны облицовку снимаем абсолютно так же. Она ничем не отличается. Далее мы снимаем блок управления печкой вместе с декоративной накладкой. Они у нас, к счастью, сдвоены. Вот просто пластиковой монтажкой я поддеваю снизу. И вот таким образом отщелкиваю. Обратите внимание на количество пластиковых, это важно, пластиковых фиксаторов. Раз, два, три, 4, соответственно 8. Снимаем разъем. Для этого мы вот сзади вот на этот флажок надавливаем и вытягиваем в сторону. Далее мы будем откручивать магнитолу. Полностью будем откручивать, так как у нас там спрятан крепежный болт панели. С той же самой отверткой Т20. Так, друзья, мы открутили 4 винта крепления магнитолы. Дальше она у нас с легким сопротивлением снимается. Вот. Нам необходимо отключить всю проводку от магнитолы. Сначала мы снимем вот этот белый. То есть тут есть специальная вот такая вот защелка, которая двигается. Она поднимается вверх. Затем мы на нее же надавливаем, и она высвобождает фиксатор. Единственное, что можно немножко помогать той же пластиковой монтажкой, которая уже и так в руке. Вот. Второй разъем снимается аналогично, только уже без коварной сдвигающей защелки. Вот. Здесь еще проще. Вот у нас лепесток по центру, который мы надавливаем, он у нас снимается. Здесь то же самое, лепесток по центру надавливаем. И еще руки не хватает, чтобы держать свет.
Вот. Тут тот же лепесток по центру. И все. Так, для чего же мы снимали магнитолу? Для того, чтобы у нас открылось еще два винта, которые крепят панель. Вот. Также отверткой Т-20. Кстати, жгуты не забываем, вот мы их в сторону отвели. О, мусор. Мусор вычленяем сразу. Все это потом попадет в печку. Хотя как? Так, друзья, хочу отметить то, что винты, которые крепят панель уже к металлической стойке, они, во-первых, на фиксаторе резьбы сидят, во-вторых, они немножко другой конфигурации. Подвижная шляпка, острый конец, и он короче. Не путаем, пожалуйста. Вот верхний винт абсолютно такой же, с фиксатором резьбы и такого же размера. Друзья, сейчас мы переходим к демонтажу центральной консоли, как у нас между сиденьями, то, что проходит, где ручник, рычаг переключения. Начнем мы с задней части. Нам нужно демонтировать резиновый ковер. Больше всего их не люблю. Вон там вечно все проливается, кусочки тела отпадают туда, частички. Вот, у нас появляется вот такая круглая заглушка, которую прям явно хочется демонтировать. Что мы и делаем. Вот видели, да, я углом, тут по бокам вот две защелки, ну достаточно, вот то, что проливалось. Вот, далее мы видим в этом отверстии еще отверстие и уже крепежный саморез центральной консоли. Той же отверткой Т-20. Это уже саморез. Теперь мы снимаем вот эту облицовку, именно часть, половину. Вот, сначала мы аккуратненько поддеваем облицовку ручки. Здесь можно совсем без инструмента. Вот, как правило, сидит. Вот самое тяжелое — это не сломать вот эти две защелки. Здесь уже вот они. Раз. А где два? А где два? Ну, мне ничего не отпадало. Ладно, оставляем вот в таком положении. Так, друзья, дальше мы отделяем одну часть облицовки от другой. То есть видно, вот я вот именно за эту часть, вот сюда пальчики сую, за эту часть тяну вверх. Сейчас я сниму, там будет уже понятнее. Вот, и таким образом мы немножко вытягиваем, стягиваем панель на себя. Дальше нам необходимо демонтировать один разъем. Так, друзья, разъем снимается тоже весьма просто. Вот нам нужно надавить вот на эту часть флажка. Вот, я надавил, разъем у меня снялся. Так, друзья, вот мы приподняли немножко облицовку, пока отводим ее в сторону. Сейчас мы разберем чехол. Вот, так как у нас чехол в это отверстие не проходит. Потом надо будет его также аккуратно. Вот у нас состоит как бы вот эта вот пластиковая основа, она держит именно наш кожаный чехол. Вот это вот белое. А вот это хромированные защелки, они удерживают вот эту белую основу, которая держит чехол. Я думаю, я понятно объясню. Друзья, у нас только одна часть пошла. Правая сторона. Она очень надежно тут сидит. В этой панели ничего так надежно не сидит, как эта белая штука. Так, друзья, вот я отделил одну часть от другой. Тут вот куча отверстий, потом, которые нужно совместить с чехлом. Вот так, поэтому сильно чехол лучше не деформировать и не травмировать. И теперь мы уже спокойно снимаем одну из частей центральной консоли. Так, друзья, сейчас мы снимем вот эти вот декоративные накладки боковые. Она у нас сидит полностью на клипсах. Начинать нужно спереда. Никогда не выходит клипса. И сзади мы ее уже вытаскиваем вот из этих пазов. Вот здесь вот клипса, одна передняя, она обычно не вылазит. Она вот остается там. Сейчас я ее покажу, как она выглядит. Вот так эта клипса передняя выглядит. Она закладывается у нас вот сюда. Вот. И вот так вот вставляется. Непонятно, почему нельзя было сделать еще одну такую же. Но имеем, что имеем, как я говорю. Так, с левой стороны мы делаем то же самое. Там другая клипса. Кто-то сделал подлог. Мне кажется, вот это вот все-таки родная клипса. Беленькая.
Напишите обязательно в комментариях, если кто разбирал, разные ли слева или справа клипсы. Я думаю, что разные. Ой, я думаю, что одинаковые должны быть, потому что вот это тут фиксируется лучше, а справа уже кто-то снимал, сломал или потерял и поставили такую обычную. Что подобрали. В принципе, кстати, работает. Так, друзья, далее откручиваем картридер. Вот этот слот под карту. Карта-приемник. Сейчас еще посижу, еще придумаю, как его назвать. Крепится вот такими же винтами, что и панель была по бокам снизу. Так, у нас картридер под легким сопротивлением снимается. Сейчас мы снимем разъемы. Тут серый и белый разъемы, они в принципе с замками, поэтому вы их не перепутаете. Снимаются просто. Нажимаем на флажок и тянем. Все, вот наш картоприемник. Так, друзья, у нас открылись два болта, которые крепят центральную консоль к панели. Вот. И это еще, к сожалению, не все. У нас еще есть крепежный саморез вот под вот этим, не знаю, подстаканник, блок управления полным приводом и розетка 12 вольт. Снимается она весьма туговато, но достаточно просто. То есть нам ее нужно, по идее, вот эту часть вместе с подстаканником просто потянуть вверх. Тогда у нас выйдет из зацепления вот эти пазы по бокам. И одновременно сам подстаканник, вот он должен выйти с защелки. Как-то так. Вот 4 пластиковые защелки. И снимаем, не забываем разъемы. Они уже идут однотипные здесь, под управлением полным приводом. Прикуритель вообще неизменный разъем еще с первой фазы, первого органа пошел. Работает. И ладно. Розетка, не прикрыта. Кстати, это что-то там оплавлено. Теперь уже берем отвертку Т20. Короче, саморез или винт. Так, и вот эти два, которые у нас открылись раньше. Тут уже под резьбу. Вот это, кстати, не затянут. Могло это скрипеть, раздражать. Видно, след меньше, чем с этой стороны. Центральная консоль почти готова к демонтажу. Вот она вышла из, так сказать, направляющих. Вот так она сидит. То есть стягиваем немного под усилием на себя. Забыл я открыть крышку еще под рычаг ручника. Так, смотрите, вот у нас тоже накладка, которую нам необходимо снять. Итак, друзья, вот эта накладка, которая у нас тоже имеет свои фиксаторы. Раз, два, три, 4, 5 фиксаторов и 4 направляющие. Это нужно лишь для того, чтобы панель съехала. Центральная консоль, если быть точнее, съехала немного назад. Не забываем, что у нас здесь имеется еще два разъема. Это эко-режим и круиз-контроль, который перенесен у нас, да, вот под ручник. Не очень удобное включение, но тем не менее. На самом деле, вот такого сдвигания нам, в принципе, хватит. То есть нам не обязательно демонтировать полностью центральную консоль. Но если уж есть большое желание, это сделать, в принципе, можно. Желательно ослабить ручник побольше. Вот с легким сопротивлением консоль вышла. Друзья, теперь мы берем Т20 и обратно возвращаемся в район бардачка. Вот снизу слева от бардачка у нас есть еще одно крепежное место, которое нам необходимо демонтировать. Вот. Тоже на фиксатор резьбы. Кстати, вообще затянут не был. Так, друзья, теперь мы вернулись в почти то же место, только со стороны руля. Территориально там же. Все в Каптюре. Так, нам необходимо снять вот эту заглушку. Откручиваем еще один винт. Ну, этот уже затянут. Что, друзья, я пересел на водительское кресло и теперь продолжаем, все делаем пока по левой стороне. Так, открываем сначала вот эту заглушку.
где у нас находятся предохранители. Я думаю, тут особых сложностей не должно возникнуть. Чтобы не потерять, можно оставить эту штуку висячей. У нас открывается вот саморез, точнее винт, отверткой Т-20. Откручиваем. Ой, панель аж щелкнула, напряжение было. Так, а сейчас мы сразу еще снимем вот тут вот клипсу, который держит который крепит ковролин. Вот эта клипса. Так, друзья, далее мы снимаем облицовку рулевой колонки. Также отверткой Т-20. Вот это у Renault вообще неизменно. Облицовка всегда на Т-20. Все эти саморезы очень сильно отличаются от других. Перепутать их будет сложно. Так, теперь нам необходимо отделить верхнюю часть облицовки от нижней. Для этого мы вот таким движением отделяем. Так, верхняя часть у нас остается пока на месте. Вот. А нижнюю приступаем к демонтажу нижней части. Друзья, нижняя облицовка снимается немного тяжелее, чем верхняя, потому что она у нас как бы поделена на две части. Вот эта верхняя часть, рычаг, который отвечает за фиксацию и регулировки рулевой колонки, он у нас отделяется от... То есть вот эта часть отделяется от верхней. То есть их нужно снимать по отдельности. Потом, когда мы это все будем собирать, нам нужно будет попасть вот эти вот пазы. Вот, есть специальные пазы, вот, которые я сейчас вот так вот оттягивал и разъединял. Они и с этой стороны, и слева, и справа. Вот так это выглядит. Сейчас еще. Вот так это выглядит в сборном состоянии. Вот. И вот эта задняя часть, нижняя часть, она по итогу у нас должна выйти вот из этих пазов. Вот. Вот так вот она вкладывается. Так, друзья, теперь мы снимаем не совсем приборную панель приборов, а облицовку панели, вот эту декоративную накладку. Для этого вот начнем вот с той стороны, где она больше всего поддевается, чтобы ставить нашу монтажку пластиковую. И начинаем аккуратно, защелка за защелкой, вытягивать. И вот она снимается вот так. Одной защелки не хватает. Хорошо, да, цвет сразу выделяет. Не надо стрелки нам подрисовывать. Одна защелка вон у меня осталась. Сразу мы ее выловим, потому что потом это все будет скрипеть. Вот. Далее, той же самой отверткой Т-20 мы выкручиваем что-то крепление панели. Нифига. А тут смотрите, какая жесть. Там закладная свернута. Да уж. Сейчас будем как-то с этим справляться. Друзья, посмотрите, что пришлось нам делать с левой закладной. Она была свернута. Пошла как-то не по резьбе, вообще непонятно что. И пришлось ее выламывать из панели. Соответственно, подрезать ухо панели. То есть это было до меня, прошу заметить. Я тут не виноват. Ну да. Это кто-то не по резьбе просто начал затягивать. В итоге свернул закладную. Видно, да? Вот наживили. То есть вот это вообще не, сейчас не знаю, выкручу вон. Ну это жесть, это сборка такая. Вот у меня вот это просто прокручивалось. Пришлось выходить из положения, подрезать ухо одну панели. В принципе, к счастью, тут все будет закрыто. Мы новую закладную установим, все затянем. Ладно, поехали дальше. Минус одна проблема. Итак, у нас панель с одним разъемом. Вот я нажал, что не может не радовать. Как Петра, так и меня. Вот, я нажал вот этот фиксатор посередине и снял. Какие у нас стекла заюзанные такие. А вот здесь грязь. Вот, только оттер.
Друзья, для чего, собственно, снимали панель? Чтобы добраться еще до двух мест, где крепится панель приборов к усилителю панели. Все уже в кучу собрал, да? Тут, кстати, тоже должны быть коротыши такие с фиксатором резьбы, которые, кстати, левый вот тоже не до конца поджат был. Тоже вот следа даже нет от того, что пластик хоть чуть-чуть поджимался. Здесь вот будет. Тут я вижу, как напряжен. Тоже нет. Что же панель не дотягивает? Тот, кто отвечал за затяжку, установку панели приборов и затяжку в этом месте, я думаю, явно был не в настроении. Итак, друзья, мы на стадии завершения демонтажа панели. И теперь самое интересное. У нас есть еще две гайки мощные, две шпильки, которые держат панель. Располагаются они сзади по краям, вот под этими декоративными накладками, которые похожи на маленькие динамики. Нам их необходимо демонтировать максимально тоже аккуратно. Они такие, на самом деле, ломучие. И идут они не очень легко. Там по бокам, вот с одной стороны и с другой. Отошел. Так, и вот сейчас я приподниму. На камеру, думаю, можно увидеть гайку головкой на 10 и маленькой трещоткой. Аккуратно, тут очень опасная близость с лобовым стеклом. Несмотря на то, что тут шпильки, в принципе, и в панели есть разрезы под эти шпильки, чтобы стягивать на себя панель, лучше гайки выкручивать полностью. Потому что потом ставить гораздо будет удобнее. Друзья, с правой стороны делаем абсолютно то же самое. Сейчас мы уже можем попробовать подать на себя панель. Одну секунду. Там все-таки разрез такой еще не разработанный. Ну все. Этого нам теперь уж точно хватит, чтобы демонтировать вентилятор. Друзья, я еще забыл упомянуть еще один болт. То есть головка на 10, откручиваются две гайки и один болт. Это важно. Через вот это вот отверстие. Сейчас мы попробуем показать. Я просто уже открутил, Петр ходил камеру. Вот это вот отверстие, которое у нас крепится. Короче, вот эта жестянка крепится к вот этой части усилителя панели. То есть вот тут я выкрутил болт на 10. В принципе, к нему доступ нормальный через удлинитель. Тоже не забываем. Так, друзья, и тоже с правой стороны ковролин нужно, можно вот так его, как пуговицу снять с клипса, потом подтянуть. Так, сейчас мы еще больше подадим панель на себя. Вот посмотрите. В принципе, вот сейчас я ее оттянул, да? Какое здесь получилось расстояние. Если я не раскручу по левой стороне, то у меня такой излом у панели пойдет. И вентилятор я не достану. Его сейчас даже проблематично будет достать. По низу сейчас мы еще оператора поудобнее расположим, наверное, вот тут вот на сиденье. А я пойду вниз к вентилятору и будем снимать там. Так, друзья, мы сейчас находимся под бардачком. Я забыл упомянуть, что я снял еще вот эту клипсу. Ну, вот здесь клипс стоял, который крепит воздуховод, который направляет в ноги. Вот, снял клипсу, и этот воздуховод мы для удобства тоже открутим. Крепится он двумя тораксами. Снизу защелка пластиковая. Аккуратнее. Так, друзья, нащупываем защелку, уже которая фиксирует корпус вентилятора от проворота. Вот я ее средним пальцем я нажимаю и поворачиваю
а против часовой стрелки вентилятор. Он у меня извлекается. Вот так вот, друзья, снимается вентилятор. Друзья, теперь немного про выбор вентилятора. Что мы будем делать с этим вентилятором? Менять, ремонтировать или что? Сначала посмотрим, что у нас стоит с завода. Вентилятор у нас стоит фирмы Valeo. Здесь есть соответствующая наклейка. Так, друзья, напомню, пробег у нас 150 тысяч километров. Смотрите, сколько за это, вот сейчас по лопастям, да, сколько у нас тут пыли. Условия работы. На самом деле вентилятор, я считаю, вот этот вентилятор вообще нормально, так серьезно доработанный. У нас щеточный узел закрыт, запечатан гораздо надежнее, чем, скажем, на предыдущих версиях, каких-то моделях, скажем, тот же Fluence Logan 1. Вот. Вентилятор, кстати, абсолютно такой же, по-моему, на втором Логане. На Lada Vesta, X-Ray. Короче, сейчас я разберу, и мы с вами сравним вентилятор, скажем, вот Китай-Китай. Причем разница, вот скажем, между новым оригинальным Valeo, вот прям по этому каталожному номеру, вот по этому. Разница между этим вентилятором будет около 2000. Сейчас посмотрим, в чем разница. Так, сейчас мы разберем оригинальный Valeo, который прошел 150 тысяч, вот который мы снимали, собственно. Сначала снимем разъем. Здесь по бокам у нас два удерживающих фиксатора. Вот разъемчик немножко подпалился у нас, но контакт был. Так, далее у нас по бокам вот здесь имеются 3 защелки. Мы их сразу немножко, чтобы они направление выхода поймали. Вот. И теперь с обратной стороны. Так, тут уже тяжелее будет показать, но придется вам довериться мне, что там еще есть 3 защелки. Отлично, сфокусировать. То есть вот этот момент, мне вот так я буду отжимать. Вот. Это также задняя крышка, которую нам нужно снять. Поэтому свет пока убираем. Вот крышка уже дальше отошла. Сейчас разберем, потом будем думать, что с ним делать. Кстати, самая грязная работа, после которой потом дышать тяжело, как от ковида. Блин, одну снял, другая защелкнулась. Не хватает еще одной руки. Я всегда думал, как Гора шикарно бы перебирал тачки вообще, особенно подвеску. Так, смотрим. Так, износ щеток. Щетки у нас тут пружины. Офигеть, вы посмотрите. Напомню, пробег 150 тысяч. Щетки еще половина не сточилась. Якорь, посмотрите. Износа нет, а срач есть. То есть вот этот вот люфт, он в принципе даже на новом, но он на новом, конечно, гораздо меньше. То есть это такой поюзанный уже вент. Так, вот этот механизм вот с пружинами отлично себя показал. Пружины хоть и тонкие, но они отлично держат, и прижим, то есть якорь, вообще подгорания никакого нету. Щетки прям четко прижимаются. Дальше, самое главное, вот самое крутое отличие, уж не говоря о материалах в качестве щеток и так далее, это вот наличие вот этих вот демпферов. Вот это вот. Они на самом деле, сейчас я новые разберу, покажу. Они такие зелененькие, красивые, вообще четкие. Посмотрите, что с мотором, как мотор играет в корпусе. Вот. То есть он демпфирует. Здесь везде вот эти вот подушки, которые сглаживают все вибрации, вот когда попадает вот сюда в лопасть листок, да или вообще когда у нас в принципе балансировка заводская, она есть, вот специальные скобы балансировочные лопастей, но вот эти демпферы, я уверен, они сглаживают работу прям на все 100. Прям вот пример живой. Вот я не буду говорить
какого производителя поставили? Logan 2. Поставили китайский вент. Он сразу работает шумно. То есть он кряхтит так. То есть вот причем кряхтит он примерно на первой и второй скорости. Напишите, пожалуйста, в комментах, на каких чаще всего скоростях вы ездите. Я уверен, что это будет первая и вторая. В чем отличие, самое главное? Тишина работы и отсутствие вибрации при работе. Потому что я, когда иногда загоняю машины, включаю вентилятор, и вообще некоторые люди уже даже не жалуются. Просто, да, он всегда вибрирует у меня. И мне человек такой говорит, ну, который мы поставили китайский, он сразу работает коряво, грубо. Он ко мне подходит и говорит: Павел, можно мне поставить оригинальный? Говорит, я не хочу так ездить. Вот реально. Ну, потому что это я тоже, когда попробовал, ну, прям жесть. Это отвратительно. Посмотрите, вот сейчас отличие самое главное. Так, друзья, давайте мы сейчас разобрали новый оригинальный вентилятор Valeo и китайские фирмы, которую я не буду говорить. Так, давайте посмотрим, как у нас устроен китайский. Все прям очень так сурово. То есть вот мотор напрямую к корпусу касается. Вот, просто напрямую, жестко. Вот теперь представьте на секунду, сколько листвы и пыли в грязном регионе. Как в грязном регионе? В пыльном регионе. Или если вы машину ставите под деревьям постоянно, куча пыли скапливается, вибрация вам обеспечена. Вот. И Valeo новый. Вот эти демпферы, о которых я говорил. Они мне просто реально очень нравятся. Посмотрите, как он мягко отрабатывает сам мотор. Это все вот так, это не будет передаваться вибрация вообще. То есть мы через резиновые опоры не будем никакую вибрацию передавать на панель. Это очень круто. Вот эта часть у нас жестко закреплена к панели, а мотор, получается, в воздухе висит на подушках. Вот, кстати, для сравнения, 150 тысяч, да, щетки прошли. И вот новые. Получается, справа 150 тысяч, слева новая. Разница есть, но это ресурс автомобиля современного. Давайте вот сейчас немножко про люфты. Вот сравним на новом люфт и 150 тысяч. Как он демпфирует? 150 тысяч. Новый. Обратите внимание, смазка у нас здесь идет масло. Здесь внутри у нас, по идее, должна стоять фетра, которая смачивается маслом и периодически маслянит втулку. Ну, втулки скольжения, они, по идее, должны... Причем она не бронзовая. Хотя не могу я утверждать, конечно, наверняка материал, может, крашеный. Но в любом случае у нас тут располагаются две втулки. Как спереди, так и сзади. Абсолютно так же. Поэтому, друзья, в этом деле, если вы хотите комфортной езды, тем более, если надо снимать панель на вашем автомобиле, подбирать нужно прям как вот сценик второй. Я иногда вот мне прям жалко людей, когда на второй сценик какую-нибудь левоту суют. Я говорю, да берите вы Valeo, хорош уже всякую шнягу брать. Там на сценике втором просто тоже панель надо снимать. Тоже замена вентилятора обходится, сама работа обходится в копейку. И экономить там смысла вот вообще никакого не вижу. Мы будем устанавливать новый вентилятор, оригинальный. Вентилятор, который разрабатывался под эти автомобили. Друзья, ставить, конечно же, будем новый. Ну, а старый мы сейчас, наверное, еще помоем, отмоем, смажем его. Ну, потому что, блин, у якоря износа тут вообще нет. Чуть-чуть вот его можно шлифануть. И вент еще походит. Вентилятор еще походит. На Logan 2, скажем, можно поставить. Ну, где попроще его доставать. Logan 2, Vesta, например, X-Ray. Итак, друзья, я думаю, на этом ролик, в принципе, можно закончить. Если нужна сборка, ролик по сборке панели, обязательно пишите. Еще пишите, какие еще нам ролики снимать на Аркане. У нас есть Каптюр. Так, друзья, не забывайте, пожалуйста, что все ссылки с деталями, которые мы используем, всегда у нас в описании. Переходите, смотрите цены, готовьтесь, приценивайтесь. Лучше знать наперед, к чему готовиться. Вот, ну а на этом
Все, спасибо большое за внимание. Если ролик пригодился, не забудьте лайкосиком поддержать и подписаться на канал. Будет еще очень много интересного. Пока. Мои остатки авиационного масла. Сейчас мы его внедрим во втулочку. Какой он чистенький стал, да? Сейчас мы его покрутим. Проникнет по-любому. Вот туда сейчас еще залить. И раскрутим его вообще в доску. И на продажу заново, да? Нет, не-не-не-не.